Всем привет! С вами инженер-электрик Якимов Игорь. Есть выключатель, но нужна розетка. Как ее сделать? Тянуть кабель от ближайшей розетки или коробки – это уже переделка ремонта, и это не всегда возможно. Начнем с того, как делать не нужно, но многие пытаются. Перед нами обычная схема – светильник и одноклавишный выключатель. Выключатель разрывает фазу и управляет светом. Часто розетку пытаются просто подключить параллельно выключателю. На первый взгляд все работает. Свет включается и выключается. Никаких проблем не видно. Но это только пока розетка пустая. Как только вы подключаете нагрузку при выключенном свете, схема начинает работать совсем по-другому. Прибор и лампа, оказывается, включены последовательно. Напряжение делится между ними и зависит от их сопротивления. Если подключить маломощное устройство, например, зарядку, она может даже начать работать, но напряжение на ней будет занижено. Лампа при этом либо не загорится, либо будет еле светиться. Если подключить мощный прибор, ситуация меняется. Уже лампа начинает светиться, а сам прибор вообще не включится, так как напряжение на нем слишком низкое. Теперь включаем выключатель. Лампочка работает полный накал, но розетка фактически оказывается замкнутой через выключатель, и напряжение на ней пропадает. В итоге не работает нормально ни освещение, ни розетка. Эту схему сразу исключаем. Так делать нельзя. А теперь к рабочим вариантам. Первый вариант, когда выключатель и светильник больше не используются. Выключатель снимается, к его проводам подключается розетка. Светильники фазу и ноль соединяем между собой. В результате получаем полноценную розетку с нормальным питанием. Но важный момент. Мы используем существующую проводку, которая изначально делалась под освещение. Это значит, что ее нагрузочная способность ограничена, и она уже защищена автоматом на освещение. Перед подключением нужно понимать, какое сечение проводов у вас проложено и какую нагрузку вы будете подключать в эту розетку. Подключать мощные приборы через такую линию – неправильное решение. Примером может быть розетка под маршрутизатор прихожей. А для освещения можно повесить бра от этой же розетки. При необходимости можно поставить сдвоенную розетку. Теперь самый интересный вариант – двухклавишный выключатель. Часто одна клавиша не используется, если в светильнике нет разделения на группы. Если просто подключить розетку к одной линии, то получим ту же нерабочую схему, которую разобрали в начале. Правильное решение – отказаться от одной группы освещения. В светильнике вместо этой группы ставится перемычка. Двухклавишный выключатель заменяем на одноклавишный. Освободившаяся линия используется для подключения розетки. В результате и свет работает нормально, и розетка получает полноценное питание. Но здесь действуют те же ограничения. Также можно использовать комбинированный блок, розетка и выключатель в одном корпусе. Это позволяет аккуратно реализовать схему без лишних переделок. И еще один вариант – поставить такой блок на место двухклавишного выключателя и вывести розетку в нужную точку. Есть еще одно ограничение. Во всех этих схемах нет заземляющего проводника. Такие розетки подходят только для приборов, которые не требуют заземления. Если заземление необходимо, нужно тянуть отдельную линию от щита, распределительной коробки или ближайшей розетки. В итоге просто подключить розетку к выключателю нельзя. Такая схема полноценно работать не будет. Розетку можно сделать только вместо выключателя, по этим схемам с учетом ограничений. Такие решения реально выручают, когда нет возможности переделывать проводку. Напишите в комментариях, вы применяли такие схемы или избегаете их, в каких случаях они вас выручали. Подпишитесь на канал и жмите колокольчик, чтобы не пропустить новые ролики.
Поделитесь видео с друзьями, которым это интересно. Ставьте лайк и до встречи в новых и старых видео.